В республике в апробации принимают участие 300 учителей. Половина из них в начале недели прошли диагностику по математике. Сегодня проверяют знания русоведы. Для проведения апробации по всей республике подготовлено 4 пункта. В Новом Реданте, Назрани, Сунжи и селении Барсуки. В каждом пункте тестирование проходит до 40 учителей. Они распределены по аудиториям, где дежурят 2 организатора. Все почти как на ЕГЭ. Задача моя как организатора заключалась в том, чтобы прочитать инструктаж до проведения работы, раздать справочный материал, бланки заполнения формы номер 1, номер 2. Также во время проведения апробации моя задача заключается в том, чтобы следить за порядком в аудитории и помочь при необходимости каждому участнику. Мы не имеем права отвечать на вопросы по содержанию КИМов. КИМы – это контрольно-измерительные материалы. Наша задача заключается в помощи только в порядке заполнения бланков ответов, и все. Апробация включает в себя заполнение опросника, состоящего из 15 вопросов, по которым будут судить об опыте работы и особенностях выполнения педагогом профессиональных обязанностей. Кроме того, каждый учитель должен отправить видеозаписи урока длительностью 35 минут. Последний этап – выполнение диагностической работы. Это задания, которые помогут выявить уровень владения учителем своим предметом и методикой его преподавания. Диагностическая работа состоит из 2 частей. Первая часть – это 17 заданий с кратким ответом. Вторая часть – это 3 задания с развернутым ответом. Всего на этот экзамен отводится 4 часа. В принципе, мне кажется, все учителя, мы справимся с такой задачей, потому что ничего сложного для нас нет. Тот, кто работает в школе, он с этим сталкивается постоянно. Перед участием в апробации педагоги смогли подготовиться на основе демоверсий диагностических работ. Сами задания распечатываются прямо перед началом теста. Уже выполненная работа сканируется и отправляется для проверки организаторам исследования. Ключей нету, то есть сразу спрашивают, а когда будут ключи, а когда посмотреть. То есть хочется, конечно, результат все сразу, но мы не знаем, то есть ни один, ни технический специалист, ни организаторы не знают ответов заранее. То есть мы просто сканируем и отсылаем, а вот результат нам уже потом будут через несколько дней приходить. То есть вот таким, то есть все это секретно, все скрыто. То есть потом мы уже посмотрим, на что способны наши учителя. Знания нужно периодически проверять и поднимать их уровень, поэтому теперь система образования требует, чтобы за партами рано или поздно вместо учеников оказались и сами учителя. Ингушетия в числе 13 субъектов России принимает участие в оценке компетенций учителей, результаты которой в итоге лягут в основу рекомендаций для институтов повышения квалификации педагогов и создания эффективной системы профессионального учительского роста. Не лишний раз убедятся в том, насколько прочны их знания для дальнейшей работы, будут знать именно на что обратить внимание придется, если какие-то задания, например, если вызывали трудности, как пойдет работа дальше. Результаты как по математике, так и по русскому языку станут известны через неделю. Учителя смогут узнать свои баллы в местах проведения диагностических работ или заглянув на свою электронную почту. Залина Могушкова, Хаваш Гойгов, Новости 24.